Никогда не покинет человека стремление оторваться от земли. Много веков назад тибетские монахи изобрели приспособление, помогающее передвигаться через расщелины и пропасти, преодолевать большие расстояния. Так появился первый воздушный змей. Затем змей потерял должность транспортного средства и стал развлечением, детской забавой. И лишь последние 15 лет люди вновь обратили внимание на колоссальные возможности воздушных змеев. Так появился кайтинг. Это совершенно новый и уникальный вид спорта, не похожий ни на что на свете. Это спорт 21 века. Любители острых ощущений, очевидно, будут существовать во все времена и эпохи. И каждый раз будут стремиться выйти за рамки уже испытанного. Меня в кайте привлекло то, что можно совместить очень много видов. То есть практически такая всесезонный вид спорта получается. Нет перерыва в катании, скажем так. Зимой это сноуборд, летом это маунтинборд. И мы еще на воде катаемся, будем кататься на вейках. То есть такое перманентное катание. Этого крутого парня зовут Артем. Артем всегда интересовался экстремальными видами спорта. Ролики, доска, а теперь и кайт – неотъемлемые атрибуты его беспокойной жизни. Да, кстати, Артем – кандидат философских наук и преподаватель Магнитогорского государственного университета. И первый раз, я помню, мы поехали, это зимой было, как раз кайт был с жесткой конструкцией Петерлин. И мы поехали на Уральское водохранилище. Сколько же у меня помощников было? Человек 5, по-моему. То есть, во-первых, кайт человека 4 держало, потом там ручки, кто-то стропы, чуть ли не 5-6 человек. То есть, сложно было начинать, потому что некому было мне подсказать, как что делается. В любом случае, даже у меня, в принципе, первый раз практически ничего не получилось, а получилось у папы Мити. Он просто стропы отвязал, взял кайт и поехал на простых деревянных лыжах так вперед. То есть он, можно сказать так, из нас был первым, кто проехал на кайте. Мы даже стропы подсоединить нормально не смогли, если честно. То есть я не понял абсолютно ничего в этом деле. А потом, когда уже Артем начал кататься, я с ним на его змее еще тогда пытался тоже кататься. Я уже решил купить себе такого змея, его купил. В принципе, я купил уже недели через 2 после того, как Артем его купил. И уже тогда, когда уже я его поднял, когда уже свое уже ощущается, то есть это мой змей, тогда я, конечно, в восторг пришел. Просто супер. Никаких, ни с чем это сравнить нельзя. Папа Митя, или по-другому Дмитрий Пушкарев, студент 5-го курса инфака МАГУ. Дмитрий и Артем – первооткрыватели кайтинга в Магнитогорске. Урал, допустим, по всем условиям подходит. То есть зимой это озера замерзшие, которых у нас достаточно много, что банное, что соленое, что тоже водохранилище. Потом летом это поля, степи. Степей у нас тоже предостаточно, несмотря на то, что у нас и гор много, как говорится. В одну сторону поедешь, там горы, в другую сторону степи. Этим нам нравится климат именно уральский. И нужен, конечно, ветер, чего у нас тоже предостаточно. Кайтинг действительно явление уникальное и прежде всего широтой использования. Как сказал Артем, это всесезонный вид спорта. Но кроме этого, кайт в любое время года – это множество вариантов и способов катания. Или кайтания, как вам угодно. Зимой, можно кататься на сноуборде, на горных лыжах. Потом есть такие, айсбаги называются. То есть это типа таких баги, но вместо колес у них стоят, типа как лыжи-коньки. Такие основные 3 вида зимой. Летом это вода и суша. Суша это маунтинборд, это баги. Еще можно кататься, есть такие внедорожные коньки с внутренними колесами, роликовые. Это суша. Вода это вейкборды, доски Directional, доски Twin Tip. Это такие основные направления. И существует еще много всяких отвлечений. Это уже спортом нельзя считать, просто развлечение.
Ну, для тех, кто только начинает заниматься, любая разновидность кайтинга будет пока просто развлечением. Но даже чтобы развлечься перед первым катанием, наверняка необходимы определенные теоретические знания и хорошая физическая подготовка. Итак, какие навыки нам нужны? Да никаких не нужно. То есть на управлению, именно управлению кайтом можно научиться, ну, если у человека есть к этому предрасположенность, за 1 раз, если нет, за 2 раза, ну, за 3 максимум. То есть получить какие-то начальные навыки управления, а потом уже просто совершенствоваться. Вот. Ну, конечно, если человек катается зимой, предположим, на горных лыжах и на сноуборде, ему проще встать на кайт. И, соответственно, на суше кайтингу обучиться легче, чем на воде. То есть имеет смысл сначала учиться именно на суше, а только потом уже выходить на воду. Когда ты начинаешь заниматься им, не обязательно ничего, просто он сам развивает, допустим, ну, ту же силу рук, допустим, ну и просто как бы развивает тебя и духовно, и физически. Конечно, развиться духовно и физически любой не откажется. Только вот как бы при этом духовном развитии голову себе не разбить. Ведь держать ветер за хвост, наверное, не только увлекательно, но еще и опасно. Опасно? Мы в нашем клубе антигравитации любим говорить: кайтинг настолько экстремальный, насколько вы сами этого захотите. Особых травм я не получал. Вот. Единственное, что могу сказать, что, конечно, без каски кататься нельзя. Вот, это потому что, допустим, на баги и иногда на повороте заносит, она может перевернуться, по голове тебе ударять. Ну а так, в принципе, особо ничего опасного такого нету, когда, ну, жизнь опасна сама по себе. А так, в принципе, доля риска есть, но небольшая. Мне посоветуешь попробовать? Конечно, конечно. Сейчас мы обучим, все сделаем. Ну, может быть, уже и начнем? Да, конечно. Пойдем. Это называется трапеция. Один. Нет, немножко не так вот. Она используется для того, чтобы при управлении кайтом вес, то есть вся нагрузка шла не на руки, а на поясницу. В случае, если вы катаетесь без трапеции, особенно в сильный ветер, то тогда, ну, скажем так, через первые 5-7 минут у вас руки сильно очень устают, то есть это равносильно... Да, ну вы просто не сможете управлять. То есть это равносильно тому, что вы, скажем так, висите на турнике все это время. Сейчас мы стоим спиной к ветру, а впереди у нас так называемое ветровое окно. Чем сильнее ветер, тем больше зона ветрового окна. Непосредственно над нами, как Митя правильно сказал, тяги нет. То есть как она есть, но это так называемая зона торможения. То есть кайт тянет вверх. От каждой ручки идет по 2 стропы к кайту. Вот эти вот 2 стропы, вот это и вот это нижние стропы. Они используются для того, чтобы регулировать угол атаки, ну, то есть как бы степень тяги змея, скажем так. И для подруливания, то есть для более эффективного управления. Также при помощи нижних строп кайт можно опускать на землю. Нет, я держу, все нормально. Вот, во-первых, пальцы вот так вот. Сейчас. Пальцы. Не так все это сложно. Сейчас левую. Лево, Правую. Левую. Левую. Правую. Действительно, это оказалось не очень сложно и довольно увлекательно. Очень много узнаешь о себе и окружающем мире. О себе то, что с определением правой и левой стороны у меня большие проблемы, и с этим нужно что-то делать. А размышления об окружающем мире сводились к благодарственным мыслям, обращенным к окрестным жителям, которые минувшую неделю не пасли здесь свой скот. Смотреть под ноги было просто некогда. И еще выяснилось, что нельзя делать вот так. А еще мне разрешили постоять на доске и посидеть в багги. Багги, как видите, такое мягкое сиденье на колесах.
И у меня даже кое-что начало получаться. Еще бы часика 2-3, и от профессионалов меня нельзя было бы отличить. Наверное. А если серьезно, то ощущения просто потрясающие. Просто так ветра не видно, но когда змей поднимается с земли и входит в зону тяги, его ощущаешь просто физически. С помощью змея открываешь незримый и недоступный ранее мир. Ну, такая избитая фраза, можно сказать, там, как это называется-то? Стиль жизни, да. Ну, какое-то такое немного магическое чувство есть в этом, когда ты держишь, скажем так, держишь в руках ветер, то есть над тобой, когда вот чувствуешь силу кайта. Кайт, очень красиво в небе выглядит, когда сильный ветер, так стропы гудят. Песня строп. Всем любителям экстремального спорта и новых ощущений Дмитрий и Артем приглашают вас стать членами клуба «Антигравитация». Вы забудете, что такое скука. Хотите ближе познакомиться с кайтингом? Приходите в салон «Торнадо». Мы предлагаем вам новые возможности вашего отдыха. Кайтинг доступен каждому. Есть вещи сильнее, чем земное притяжение. Антигравитация. Танцуя с ветром, прикоснись к свободе. Мы предлагаем вам новые возможности вашего отдыха. Предлагаем вам новые возможности вашего отдыха. Кайтинг доступен каждому. Есть вещи сильнее, чем земное притяжение. Антигравитация. Танцуя с ветром, прикоснись к свободе. Я сбился. Хотите ближе познакомиться с кайтингом? Приходите в салон «Торнадо». Мы предлагаем вам новые возможности вашего отдыха. Кайтинг доступен каждому. Есть вещи сильнее, чем земное притяжение. Антигравитация. Танцуя с ветром, прикоснись к свободе. Поближе познакомиться с кайтингом и приобрести своего первого змея вы можете в салоне «Торнадо». Салон «Торнадо» – все для экстремального отдыха. В «Торнадо» вы сможете найти снаряжение как для кайтинга, так и для виндсерфинга, парапланеризма, водных лыж и многое-многое другое. Профессиональные консультанты подберут для вас необходимое снаряжение и предоставят полную информацию по его использованию. Салон «Торнадо» находится по адресу город Магнитогорск, улица Карла Маркса, 47, телефон 22 20 96. Лучших вам ветров, высокой волны и мягкой посадки.